Итак, приветствие, витание команд Арсенал Мегамол. Рукостыскание. Игорь Ратушняк и Кирилла Бойко. Кирилла Бойко. Заключная игра чемпионата команды Мегамол и очень важная игра для команды Арсенал, но об этом мы трохи позднее. Глядачи есть, это будет отдельный ролик, раз, два, пять, шесть, семь, восемь, девять глядачей, девять глядачей. По складу, по складу, давайте по складу, что успеем до Початка игры. Сергей Студинский, воротарь команды Арсенал бойко номер 69, капитан команды. Дальше приятно видеть Юрий Полищук. Юрий Полищук, номер 7, команда «Арсенал». Хоккейная семейная династия Литвинчук. Максим Арбитр. А Сергей и Виталий игроки команды «Арсенал». Сегодня также в складе Номер 13, номер 33 Соответственно Снежинский Влад, номер 66 Евген Диденко, номер 60 77 И как раз это Перша Ланка Мы познакомились И Перша Ланка Дякую за в подобайку Команды Мегамол Никита Левченко, Святослав Фолотюк. кидание три периода по 15 хвилин. Бажаємо красивой игры и, главное, без травм. 0-0. Продолжим. Роман Музыченко, Игорь Ратушняк. Опять не видим, не видим Алексея. На жаль. Щелчок! Первый щелчок, ну, штор, и створ, на месте Сергей. На 30 секунде первого периода. И по ходу также познакомимся со всеми игроками сегодняшней игры. Дякую за увагу, приеднуйтесь, глядачам приятного просмотра, пусть переможет сильнейший.